Самый лучший способ расположения счетчиков водоснабжения. У нас идут стояки водоснабжения за этим коробом. Мы перенесли счетчики, краны, редукторы и фильтры в зону над инсталляцией. И здесь же расположили проточный водонагреватель. Сзади облагородили все это дело металлическим листом. И дальше здесь будет заказан шкафчик, который, соответственно, закроет вот эту получившуюся нишу. И сверху можно будет сделать полочки для хранения всего, чего нужно. Как вам такое решение?